Стихи о весне. На конкурс дети читают стихи. Город Воткинск, первая школа, третий Б-класс. Автор неизвестен. Весна пришла. Весна пришла по снежному, по влажному ковру. Рассыпала подснежники, посеяла траву. Берсучий семик сроку из норы подняла. В берлогу заглянула, а ну вставай, медведь. На веточку дохнула, пора зазеленеть. Теперь весна красавица зовет со всех концов гусей, стрижей и аистов, кукушек и скворцов. Иван Бунин, песня звания. Ветерок скорее тепло приносит, горький дух в лозиновую ладонь. О, весна, ко сердцу счастье просит, как сладка печаль моя весной. Кротко солнце листья пригревает, и дорожки мягкие саду. Не пойму, что душу раскрывает, и куда я медленно бреду. Не пойму, кого с тоской люблю, чистоту и нежность лучших дней. Что один я радуюсь и плачу, но не знаю, не люблю людей. Меня зовут Иванова Алина Алексеевна. Меня зовут Судкова Юлия Сергеевна. Меня зовут Чагина Софья Владиславовна. Меня зовут Коновалова Анна Романовна.